75% отчисления прибыли единогласно было ну, сказано всеми предприятиями, что это катастрофа. Практически все деньги, которые мы зарабатываем, мы отдаем государству и у нас теряется смысл работы, ну и кроме смысла работы мы теряем самое главное развитие. А если любая отрасль, если она не будет развиваться, естественно она будет стареть, она будет неконкурентоспособной и рано или поздно умрет. Может быть этот путь, судя по тому, что замминистра по приватизации, при том, что на сегодняшний день, к сожалению, или к радости, что государственные предприятия, такие как порты, не могут быть приватизированы, нет четких законов о приватизации, так закон о концессии так и не работает. Единственное, что можно на сегодняшний день, чем согласиться, это договор аренды. На этих договорах работают практически крупные порты, такие как Одесса. Николаев в принципе эффективно работает но если сравнить опять же с научной точки зрения какой эффект государства от этой работы то трудно не сказать что процентов 15 государство не не налогов во все, во все уровни и когда проводили самый простейший анализ то для того чтобы передав в аренду предприятие либо приватизировал либо передав концессию, необходимо еще дополнительно найти минимум 30% дополнительных грузопотоков. Мы понимаем прекрасно, что наша страна на сегодня потеряла статус государства транзитного. Мы можем рассчитывать исключительно на грузы, которые производятся в Украине, поэтому это ну, путь в никуда. То есть однозначно государство в налогах потеряет.